Друзья, всем огромный привет! Сегодня у нас 11 апреля, и вышел я на рыбалку. Время уже ближе к вечеру, как раз на вечерний клев хочу попасть. Уже поставил удочку, колокольчик. Из наживок у меня сегодня опарыш с червяком. Сварил прикормку, и у меня оснастка такая необычная, я ее вам потом покажу, как она выглядит. Вот первую бару уже поймал, но, к сожалению, эмоции не смог держать, извините. Вот, так что сейчас продолжаю ловить. Что будет, буду показывать, но будет по-любому крупная, потому что я нашел рыбную точку. Ладно, что, смотрим. Так, ну что, стоит она вроде. Сейчас закинул. Так, у меня монтаж специфический, я уже сказал в начале ролика. Нет, ну, она уловится зато, эта снасть. Так, ну что, давай теперь закинем. Ой, тут поклевка. Какой перезакидывать? Поклевка, прям только хотел сейчас перезакинуть, и уже поклевка. Как так? В общем, с утра я сюда пришел. Еще не знаю об этой снасти, которую я сейчас ловлю. И поймал всего лишь одну плотвичку. Видео постараюсь это показать, но не знаю. В итоге я поймал вот одну плотвичку, а сейчас с этой снастью я уже поймал большую бару. О, клюет. Не дала мне с вами, короче, договорить. А сейчас я поймал вот бару, достаточно как бы большую. Бара — это большая густера. Вот. На эту оснастку. То есть сверху кормушка, такая легенькая достаточно, либо арбузик, либо тверская плоская. И снизу грузик, примерно 4 унции, 120 грамм плюс-минус. Карабинчик и получается поводок из лески 0,16 с крючком, ну вот может быть такой, я не знаю точно номер, но с таким вот крючком. И вот сейчас такая поклевка была лютая, как будто это сазан. Вот. О, еще рыбка, густерка. А что-то она подергивала и потом прекратила. Во, пойдет на жарежку. Оп, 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 пойдет. Плотнее забиваю, чтобы ее долго хватало. Старых опарышей я оставляю обязательно, потому что на них тоже может что-нибудь клюнуть. Ну, может, там одного живого, двух крайне добавлю. И где-то тут у меня червячок запрятался. Вот он. Тут, кстати, червяки как змеи порой. Серьезно, тут вообще что. Я когда начал копать червей, я вытащил 25 штук. Они все. Это вот просто с одного, вот я просто один раз лопатой махнул и столько вытащил. И там, я не знаю, каждый сантиметров по 15, наверное, где-то. Клюет, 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 клюет. Давайте. Ну прям сейчас так терпанил. Ну ты чё, рыбёха? Не знаю. Как-то непонятно идет. И да, и нет. А, вроде есть что-то. Ох, Ох, еще густерка. Ребятушки, все пошло. Только запуталась, конечно. Тут вообще жесть. О, рыба моей мечты. Это густера. Ну, самое главное, то, что поймал. И та ты какая грязненькая, правда. Ну ничего.
Сейчас такая была поклевка. Может, опять мелочь? Я уже не знаю, там такой сейчас. Пипец, вот. Там сейчас люди поймали такого вот такого леща. И густеру икряну, во. О, что-то вроде есть. Ох, как упирается. Ой-ой-ой. Ох. Давайте, тихо. Ох ты моя цыпочка, Ох! Странно, упиралась так сильно. А что-то какая-то небольшая. Что-то как-то вообще смешно, да? Такая рыба. Маленькая. А упиралась как не знаю кто. Во. Четко. Так, ее, наверное, давайте отпустим. Че, она нам ни к чему? Такая маленькая. Давай, шуруй, пожалуйста, отсюда. От Седова туда. Все. Нам нужна крупненькая, большая рыбка. Вот таких размеров. Ну чё, всем приятного аппетита. Хлеб с колбасой. Надо проверить рыбку. Может, что-нибудь есть? Не знаю. У меня дома столько котов тут. Их тоже надо накормить. Как бы сами должны понимать то, что даже если я забираю такую рыбку, то я ее на благо забираю. Нет. Ах ты, смотри-ка, что. Все, съела. Так, вот я хотел монтаж вам показать. Здесь видно. Вот такой он. Кормушка, тут крючок. Я сегодня приехал так, точнее пришел налегке достаточно. Удочка, ведро, да и рюкзак на 80 литров. Ну нет, я шучу там, конечно. Но на 80, но я так много с собой не брал ничего. Только все самое необходимое. Потому что все схавало, без поклевки. Хотя это нельзя исключить, то, что это мелкое может быть. Просто достаточно умное. Все, колокольчик. Батюшки, класс. О, вроде хорошенькая. По крайней мере, так по ощущениям. Потому что так вот не знаю, может там сейчас мелочь. О, не. Ну такая себе. Вот. Прикольная. Рыбёх. Губу себе, кстати, отрывает почему-то, не знаю. Отсекаю сильно, наверное. Ну, пойдет. Так, думаю, надо развести небольшой костерок. А для этого надо собрать немного дров, чтобы погреться. Да и так вообще самому приятно будет, в кайф. Рыба, что ли, клюет?
Так, ну чё, костерочек тут уже горит. Вода все больше подходит, вы смотрите. Я тут буквально, можно сказать, брал это все в руки. Эти колокольчики, а теперь она немножко уже отошла. Точнее, прибыла наоборот. Обидно. Представляете, сейчас что-нибудь сидит. Было бы тоже неплохо. Что там такое? А, что-то сидит, что ли? Понять не могу. А, вроде да. О, густерка, друзья. Такая вот. Опять. Не знаю, почему, кстати, крупные не подходят. Может быть, сейчас еще чуть-чуть. Надо дождаться вечера. И будет клевать. Вот. Вот. Ты чё не даешься-то показаться-то? Во. Класс. Ее давайте заберем. Конечно, не привык в степи костры разводить. Но что делать-то? Охота, костра. Ах! Костерка охота. Ух! О, клюет. О, вроде что-то есть. Небольшое. Ух! Это что, коряга, что ли? Надо еще лепесток, кстати, сделать. Я такую живу на земле видел. Он, короче, поднимает всю эту оснастку наверх. А мне это как раз надо. Опять густера. Ну что такое? Прям густеровый день какой-то. Сейчас, наверное, буду подальше закидывать. Это я уже отпущу. Ну, реально, она мне ни к чему. Такая. А вот посолидней уже нужна. Так, ну чё, давайте подальше. Вот я сейчас ее еще подальше закинул. Может, там что-нибудь будет клевать. Классно. Палец порезал, блин. Ну ничего. Какая тут рыба прыгает. Блин, вода все подходит и подходит. Подходит и подходит. Уже надоело подходить, если честно. Ой, понятно, почему не клюет, потому что корягу завело. Ох. Ну что, такая получилась рыбалка. Поймал я примерно где-то штучек 15-20 густерок. Конечно, за такое долгое время в городе для меня это прям бум. Я очень рад. И начался, походу, тут сом, потому что у меня так подтягивает, теребит потихонечку. И червя стаскивают с этого. Вот тут фазаны летают. Стаскивают с крючка. Поэтому ночную рыбалку надо будет тут обязательно сделать. Как ни крути. Ладно, что, всех благодарю за просмотр. Я пошел домой. Всем удачи. Рыбка подъехала. Российская. Не импортная. Так. Да? Так, этому... Это приго... На. Так. На тебе, мамка.
Ой, ты маленький мой, на тебе побольше. На тебе побольше. На. На, давай, давай, давай. Нет, на. Прикинь ты ему. Все, так, кто у нас тут остался? Дядя Черный забрал, мамка забрала. Все. А Пригорный забрал?